Подполковник Дмитрий Саня. Выполняется Дмитрия Нестерова. С поворотом на 9 секунде. На 180 градусов. Отставить на 90 градусов. С последующим снижением и переходом. Перекладку влево. Вот такой высший пилотаж демонстрирует пилотажная группа Сокола России Ленинского авиацентра. В боевом порядке, плотный порядок групп. Перекладка влево с набором высоты 700 метров верхней части. Дистанция между истребителями 3-5 метров. Диапазон скоростей от 600 до 800 км в час. Перегрузки, которые испытывает экипаж в кабине истребителя Су-30СФ. До 7,5 ЕСЖ. Снижение. Все перегрузки летчики испытывают, конечно, на вертикальных фигурах. Так, проход. Делается петля Нестерова. Дорогие друзья, ваши аплодисменты. Соколы России, многократные участники практически всех авиационных праздников.